Ребята, всем привет! Я Ника, это канал Розетка.ua, а видео будет о лучших приложениях 2018 года по версии Apple. Каждый год нам показывают 10 компаний-счастливчиков, чьи приложения получили награду Design Awards. Некоторые из этих приложений бесплатные, за остальные придется выложить от 2 до 5 долларов. Но, ребят, не переживайте, у вас же есть я, поэтому сначала будем тратить мои деньги, а потом каждый потратит свои. Если, конечно, что-нибудь приглянется. В первой пятерке я назову приложения, во второй – игры. Поэтому запасайтесь попкорном, лайками и хорошим настроением. Поехали! Знакомьтесь, это приложение Agenda. Я уверена, что английский в школе все учили хорошо, правда? Поэтому сразу догадались, для чего предназначено именно это приложение. Правильно, для заметок, которые, кстати, можно синхронизировать с календарем. Agenda прекрасна с первой ноты, как бы странно это ни звучало. Но когда впервые открываешь приложение, тебя встречают с симпатичной легкой музыкой и стильным дизайном. Как можно использовать Адженду? На самом деле приложение довольно гибкое и подойдет для каждой сферы жизни. Для бизнеса, возможно, творческих проектов и даже организации и планирования домашних дел. Следующее крутецкое приложение для самых маленьких пользователей. Bendimals придумали для того, чтобы мелкие карапузы развивали свое творческое «я», самостоятельно создавая музыку. Я не знаю, что там про детей, но текст к этому ролику я однозначно могла бы написать быстрее, если бы не залипла в эту приложуху. Здесь можно создавать полноценные треки. Вот оцените, что у меня вышло. Ребят, поняли, я теперь не только танцы танцую, но еще и музыку для них создаю. В следующем ролике ждите новый трючок от Ники. Вернемся к приложению. Интерфейс интуитивно понятный. Маленькие люди сразу разберутся, что и к чему. За разные звуки отвечают смешные зверушки, которых можно объединять в одну звуковую дорожку, параллельно добавляя эффекты. Стоит такая забава совсем недешево – 5 долларов. Приложение, конечно, очень прикольное, но если учесть, что большинство детей забудут о нем по дороге на горшок, то стоит хорошенько подумать, нужно оно вам или нет. Хотя вот в поездках или перелетах, наверное, штука полезная. Ребята, у меня для вас серьезная новость. В конце июля я ухожу в отпуск, конечно, поэтому вам недельку придется пожить без моих видео. Но вот следующее приложение iTranslate Converse как раз пригодится в моем трипе. Это переводчик, который живет в вашем телефоне. Итак, сейчас я приглашаю в студию нашего оператора Антона. Антон, можно было идти быстрее. А сейчас мы будем тестировать приложение. Говорить нужно четко, прямо в микрофон. Мы выбрали два языка – русский и английский. Hello, my name is Nika. How old are you? Здравствуйте, меня зовут Ника. Сколько вам лет? Теперь ты отвечаешь на русском, она мне должна перевести на английский. Мне 18, а тебе? I'm 18 and you? I'm 26 and that's all. Age I am 26 and then. Вот бывают у них какие-то сбои, можем еще раз потестировать. Скажи мне что-то на русском. Как твои дела, Ника? How's Nick doing? How's Nick doing? Nick is doing fine. Nick from doing corporated fame. В общем, в следующем стендапе мы объясним, в чем может быть дело. Как вы поняли, приложение у нас работало не идеально, но я подозреваю, что дело в нашем произношении, потому что проблем с переводом с русского на английский не возникло. Настройки простейшие, ничего особенного или интересного здесь нету. Выбирай себе два языка и иди смело общайся с людьми. Но есть маленький нюанс. Без подключения к интернету приложение работать не будет. Следующее приложение понравится школьникам и студентам. Это калькулятор Kelsey. Ох, если бы у меня был такой калькулятор в школе, возможно, и оценки за домашки были бы получше. Во-первых, здесь можно настроить интерфейс. Кроме любого цвета темы, можно поменять раскладку клавиатуры и ее размер.
Даже можно выбрать цвет иконки на рабочем столе. Но вся прелесть этого калькулятора в том, что он умеет считать сложные уравнения, где много скобок, знаков и цифр или чисел. Ответы можно сохранять, копировать или делиться ими. Удобно, если для решения задачки нужно несколько действий, ответы можно оставить перед глазами. Минус этого калькулятора в том, что он, например, не может посчитать корень и другие более сложные вещи. Следующее приложение Triton Sponge недоступно в нашем App Store. Но, пожалуй, это самое полезное приложение из всего списка. Оно предназначено для хирургических операционных, чтобы определить объем кровопотери. Для этого используют алгоритм обработки изображений, который рассчитывает количество крови, потерянной на губках. Triton Sponge – это первое и единственное в мире приложение, которое может оценить кровопотери в режиме реального времени. Наконец-то мы с вами подобрались к играм. И чтобы было интересней, я составила свой субъективный топчик. А вы мне в комментариях обязательно напишите, согласны или нет. Начнем с 5-го места. Inside – это бродилка с загадками. Если кто-то видел или играл в Limbo, то игры похожи. Начало истории бесплатное. А если захочешь играть дальше, то будь любезен, покупай. Подозреваю, что многим эта игрушка зайдет. Но для меня она темная, долгая, так как паренек не может почему-то бегать в ускоренном режиме. Ну а разгадывание тайн и загадок – это совсем не мое. Я сдулась на второй загадке. Поэтому Play Dead Inside на 5-м месте. 4-е место – Altos Odyssey. Скажу, что я никак не ожидала увидеть чувака на борде, который катается по пустыне. Вот с названием у меня как-то совсем не вяжется. Оказалось, что это вторая часть игры Altos Adventure, в которой нужно было кататься по снегу и перепрыгивать через лам. Вместо снега песок, вместо лам ничего. Игра действительно красивая и ненапряжная. Напрягает только ее стоимость – $5. Но если вы любите залипательные игрушки с красивой графикой, приятной музыкой, Altos Odyssey – ваш вариант. 3-е место – Одмар. Красивое и немного пугающее интро. Нам рассказывают историю о викинге Одмаре, который лишился своих родителей и теперь живет в деревне сам. Вождю не нравится, что Одмар живет за их счет и так ни разу и не сражался с другими викингами. Теперь Одмару предстоит в одиночку разграбить и сжечь лес, чтобы деревня процветала. А потом красивые картинки заканчиваются, и перед тобой игра Марио, только с другой музыкой и рыжим бородатым викингом, который прыгает на грибочки и собирает монеты. Ну еще топориком машет. Но мне такие игры по душе, на полчаса выпало из жизни. 1-е и 2-е место мне было сложно распределить, так как 2 оставшиеся игры очень разные. Но все-таки на 2-е место я поставила игру Frost. А это еще один идейный шедевр с красивой графикой и музыкой, которая ее дополняет. В этой игре нужно помочь маленьким призракам попасть на свои планеты. Здесь нету инструкций или объяснений. На определенных уровнях тебе предлагают новую концепцию, а изучить ты ее должен методом тыка. Основная задача – направить лучи в определенные точки. Каждый уровень будет усложнять эту задачу. А пропустить нельзя, поэтому наберитесь терпения. Лично меня заворожили сталкивающиеся частички, цвета, узоры. Короче, эстеты оценят. И, наконец-то, 1-е место. Та-да-да-дам! Флоренс. Я вам напомню, что топчик мой, поэтому простите эту девчачью игру на 1-м месте. Игру назвали в честь главной героини Флоренс, которой 25 лет. Она живет обычной, скучной жизнью, пока не встречает Криша. Игра делится на несколько глав жизни Флоренс, например, лето, воспоминания. А чтобы добраться до следующего уровня, нужно выполнить ряд несложных мини-заданий. Меня игра подкупила стилем. Нравится необычный подход. Как будто я читаю книгу, а не играю на айфоне. Красивая рисованная графика, классное музыкальное сопровождение. Из минусов – примитивная история с банальными проблемами и очень быстрое прохождение. Игра абсолютно одноразовая, а стоит $5. Можете подарить своей девушке без повода. Будет красивый и необычный жест. Ну, что скажете, катаны? Apple правы или нет в своем выборе? Можете написать мне свой топ здесь в комментариях, а можете писать в личных сообщениях в Инстаграме. А я ушла для вас снимать следующее видео. Всем пока! Но если вы думали, что это все,